السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву, и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха, и возможно, что такие будут из числа наставленных. Альхамдулиллах, что Всевышний Аллах дал возможность Ахмадийской мусульманской общине города Реджайна построить свою мечеть. Это очень красивая мечеть, маша Аллах. Количество мусульман Ахмади, живущих в этом городе и рядом с ним, составляет 160 человек. И мне сказали, что в этой мечети и в 4 залах могут совершать намаз 400 человек. И если понадобится, то можно организовать место для намаза еще для 100 человек. То есть в настоящее время ее вместимость в 3 раза больше, чем количество членов этой общины. Мне сказали, что все расходы на строительство этой мечети оплатили члены местной общины или обещали оплатить. И почти треть наличных расходов взяли на себя 2 человека. И одной из них является вдова уважаемого доктора Шамсуль-Хак, мученика. Когда связались с подрядчиками на строительство мечети,
то самая минимальная стоимость подряда на строительство этой мечети составила $2,8 миллиона. और कॉन्ट्रैक्टर्स के से राब्ते किए गए तो कम से कम А включая все другие расходы, эта сумма составила $30,5 миллиона. मिलाकर $3.5 मिलियन तक बात पहुंचती थी। Но в итоге общие расходы на строительство и на завершение всей этой работы составили $1,6 миллиона. Мирской человек, услышав это, удивится и скажет, как это возможно завершить строительство этой мечети за сумму, которая составляет меньше половины той минимальной суммы, которую просил подрядчик. मुकाबले में भी निसब से कम रकम में Несомненно, мирской человек не может себе это представить, потому что он не понимает сути пожертвований и не знает, какой уровень пожертвований установили последователи обетованного Мессии мир ему. और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जमात ने कुर्बानियों के क्या मयार कायम किए। जान माल वक्त В настоящее время такие примеры пожертвований имущественных, финансовых и пожертвований жизнью ради религии можно найти только в общении Хазрата обетованного Мессии мир ему. जमात अहमदिया का है। Таким является поведение всех мусульман Ахмади, живущих в Пакистане и в любой точке мира, которые проявляют жертвенность ради религии своим имуществом и жизнями. जिनके पास अगर माल नहीं है तो वक्त की कुर्बानी करके और जो कुछ भी है उसको देकर मसाजिद К ним относятся мусульмане Ахмади, живущие в Африке, которые, если у них нет имущества, жертвуют своим временем и жертвуют всем, что у них есть, на строительство мечети. И они предлагают себя для служения общине. रहने वाले अहमदी हैं। К ним относятся и мусульмане Ахмади, живущие в Индонезии, в Европе, и мусульмане Ахмади, живущие здесь, в Канаде, и все мусульмане Ахмади, живущие в любой стране мира. कुर्बानी की तौफीक देता है इसलिए कि उन्होंने अल्लाह ताला Всевышний Аллах дает им возможность совершать пожертвования, и по этой причине они поставили перед собой цель снискания довольства Всевышнего Аллаха. के अमवाल की जो निस्फ से जायद रकम बचाई गई वो मुझे बताया गया कि सिस्कटोन के 3 भाइयों ने जो तमीर के काम में हैं Мне сообщили, что на строительство этой мечети сэкономили более половины той суммы, которую называли подрядчики. И в этом участвовали 3 брата, которые работают в строительной отрасли. Они работали волонтерами, и таким образом была сэкономлена эта сумма. इनकी मदद В этом деле участвовали и другие волонтеры. कॉन्ट्रैक्टर की तरफ से भी हुई। Эти 3 брата, которые являются подрядчиками, помогал еще один подрядчик, которого, вероятно, Всевышний Аллах направил сюда из Торонто, где он закончил свою работу. काम किया और फिर बाकी रजाकार भी Одним словом, они работали здесь все вместе. Были и другие волонтеры вместе с местными волонтерами. И были волонтеры, которые приехали из Саскатауна, Калгари, Эдмонтона, Торонто. И среди них были и молодые люди, и взрослые. अंसार भी शामिल हैं। И कроме тех видов работ, которые нуждались в профессиональной помощи, выполнялись этими волонтерами и подрядчиками. सब काम Мирские подрядчики даже представить себе не могут такой жертвенности. दुनियादार कॉन्ट्रैक्टर Но эти волонтеры सोच नहीं सकते। пожертвовали своим временем и имуществом. लोगों ने Женщины организовывали питание этих волонтеров. И кроме имущественных пожертвований, благодаря организации питания волонтеров, они также стали участниками строительства мечети. खाने का इंतजाम Мне сообщили, что волонтеры проработали на строительство мечети почти 41,5 тысячи часов. हिस्सा लिया और वो भी हिस्सेदार बन गए। Я думаю, что они работали по много часов и днем, и ночью, तकरीबन 7 дней в неделю, и во время работы они не обращали внимания на время. रजाकारों ने काम किया। С помощью Аллаха это сильное чувство служения общине
видно во всех членах общины, во всех странах. कि काम का वक्त 8 घंटे है और 5 दिन काम करना है। मेरे ख्याल में बाज़ों ने कई कई घंटे दिन रात एक करके काम किया होगा और 7 दिन तक काम किया होगा। कोई काम की पाबंदी नहीं होगी, वक्त की पाबंदी नहीं होगी। ये जज्बा अल्लाह ताला के फजल से С одной стороны, есть мусульмане, которые продолжают распространять беспокойство в мире, а с другой стороны, есть мусульмане Ахмади, живущие в развитых странах, в которых много мирских удобств. Но, несмотря на это, они жертвуют своим имуществом и временем на строительство Дома Аллаха, мечеть, потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что тот, кто построит Дом Аллаха, мечеть, построит себе дом в раю. अल्लाह ताला का घर तमीर करने के लिए И это потому, что имам времени, самозабвенно любящий святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал своим последователям, чтобы они строили мечети для распространения красивого учения ислама и для того, чтобы представить миру истинную и красивую картину ислама. इसलिए कि इस ज़माने के इमाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सादिक ने अपने मानने वालों को फरमाया कि तुम इस्लाम के खूबसूरत पैगाम को दुनिया में फैलाने के लिए Так что эти пожертвования ради строительства мечети делаются для того, чтобы совершающие эти пожертвования снискали довольство Всевышнего Аллаха, а с другой стороны было устранено то недопонимание, которое есть у людей относительно ислама. कि जहाँ अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करें И они сообщили всем людям в мире, что исламские мечети и учения ислама не создают в мире смуты и разрушений, а напротив, они являются средством добра и блага в этом мире и в мире будущем. बताएं कि मुसलमानों Эти мечети являются средством установления любви Всевышнего Аллаха в сердцах людей и средством выполнения своих обязанностей по отношению к людям. बल्कि दुनिया व आखिरत की А также они являются средством проявления любви ко Всевышнему Аллаху и выполнения своих обязанностей по отношению к Нему. करने और उसका हक अदा करने का जरिया है और अल्लाह ताला की मखलूक से मोहब्बत और उसका हक अदा करने का जरिया है। इस मस्जिद की तामीर से कनाडा की जमात को ये एजाज़ भी पहली दफ़ा हासिल हुआ कि अहमदी रज़ाकारों ने अक्सर काम करके जमात की रकम बचाई। При строительстве этой мечети दुनिया में और Ахмадийской мусульманской общины Канады обрела такую особенность, что большинство видов работ выполнили волонтеры, сэкономив таким образом много денег. अल्लाह ताला उन तमाम В других местах в мире подобная работа уже выполняется волонтерами, но здесь, в Канаде, она была сделана впервые. औरतें हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी रस्में अदा Да вознаградит Всевышний Аллах всех тех, кто совершили пожертвование имуществом и пожертвование своим временем, и мужчин и женщин, всех тех, кто пожертвовали большие суммы или дали обещание это сделать. कि मस्जिद हमारी Да вознаградит их Всевышний Аллах и бесконечно благословит их имущество и жизнь. इसलिए Нам всегда надо помнить, что мечеть очень важна для нашего воспитания и проповедования религии. हर जमात में मस्जिद बनाने की कोशिश По этой причине я дал указание главе Ахмадийской мусульманской общины Канады: постройте хотя бы небольшие мечети, но старайтесь, чтобы в каждой общине была мечеть. कि И он сказал, что сейчас они составили план строительства небольших мечетей, но их количество будет большое. लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि बावजूद इसके Но я хочу вам сказать, что несмотря на то, что мы составили план строительства небольших мечетей, но у нас нет возможности построить мечети везде, поэтому волонтерская работа, которую вы начали осуществлять при строительстве этой мечети, является очень хорошим делом. रज़ाकाराना काम वॉलंटियर से काम Продолжайте это делать и старайтесь сэкономить деньги, насколько это возможно. तमीर करने में ये एक
В одном из своих писаний Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: в настоящее время наша община очень нуждается в мечетях. Мечеть — это дом Аллаха. Если в деревне или в городе построена мечеть нашей общины, то считайте, что в них заложен фундамент нашей общины. Если есть деревня или город, где количество мусульман небольшое или их совсем нет, и вы хотите, чтобы ислам там развивался, то следует построить там мечеть, и потом Всевышний Аллах сам приведет туда мусульман. Но условием этого, Хазур отмечает, нам надо обратить внимание на условие, о котором сказал обетованный Мессия мир ему, продолжение цитаты, является то, что мечеть должна быть построена с искренним намерением. Это должно совершаться только ради Всевышнего Аллаха, и не должно быть никакого личного интереса или замысла. И тогда Всевышний Аллах окажет свое благословение. Так что мы должны стараться выполнять желания Хазрата обетованного Мессии мир ему. Но вместе с этим нам необходимо обращать внимание на то условие, о котором нам сообщил Хазрат обетованный Мессия мир ему. Мы должны проявлять искренность, и это не должно быть только временным проявлением чувств и эмоций в отношении того, что мы должны построить хорошую мечеть. Мы должны думать о достижении цели строительства этой мечети. И не должны думать об обретении известности и делать это ради показухи. И мы не должны думать о том, что мы совершили какие-то имущественные пожертвования или пожертвовали своим временем, и не должно быть никаких сравнений. Мечеть должна быть построена с искренностью и только ради Аллаха. Я уже упомянул о 3 братьях, которые являются подрядчиками, и о 4-м подрядчике, который присоединился к ним и получил возможность много работать над строительством мечети. Вчера он пришел на встречу со мной, и он был рад, что Всевышний Аллах даровал ему возможность это сделать. Он получил свою часть награды Аллаха за это. Сейчас Всевышний Аллах дал ему много работы. Всевышний Аллах не оставляет человека без награды. Иногда Он дает ее быстро, а иногда позже. Один из этих братьев, Мансур Сахиб, написал мне, что один молодой человек раньше работал волонтером на строительстве мечети, но когда он поступил в университет, он отказался работать, а потом он увидел во сне, что он нужен подрядчиком для строительства мечети, и он сразу связался с ними и снова начал работать. В течение этого времени его финансовое положение ухудшилось. И его жена в один из дней сказала, что у них нет денег на домашние нужды. Но Всевышний Аллах наградил его таким образом, что на следующий день, вероятно, из налоговой инспекции, ему вернули деньги и сказали, что он переплатил какую-то сумму. А потом он получил пособие на ребенка, таким образом получил сумму около 13-14 тысяч долларов. Так что чистое и доброе намерение является условием для любого благого дела. И Всевышний Аллах награждает за это. В Африке есть много мусульман Ахмади, которые строят большие мечети. Я помню, что когда я был в Гане, некоторое время я жил в городе, который называется Тамале. У нас там была маленькая мечеть, построенная из некачественного кирпича, и с помощью штукатурки старались укрепить стены. Когда я стал халифом и приехал визитом в Гану, я посетил и этот город тоже. Я увидел там двухэтажную мечеть, и эта мечеть в 3 раза больше, чем эта мечеть, в которой мы сейчас находимся. И вместе с молельными залами в ней есть также и офисы,
все расходы на эту мечеть покрыл один мусульманин Ахмади. Я знаю, что для этого мусульманина Ахмади это было нелегко, но он сказал, что все расходы он берет на себя, и он заплатил всю эту сумму в течение 3-4 лет. Как я уже сказал, у всех мусульман Ахмади во всех общинах есть такое отношение к служению религии. Обычно мы считаем, что у африканцев из-за бедности появляется жажда денег. Но мы видим, что когда у них появляются деньги, они устанавливают такие примеры жертвенности, которые редко можно увидеть. Во всех общинах есть желание построить дом Аллаха, и для этого они готовы жертвовать. В Пакистане мы не можем строить мечети, и иногда люди за большой болью пишут мне и просят молиться о том, чтобы у них появилась возможность построить мечеть. Они пишут: по закону мы не можем построить мечеть, но молитесь, чтобы у нас появилась возможность иметь свой молельный зал, чтобы мы могли в нем собираться и совершать в нем молитвы. В Пакистане мы не можем строить ни минареты, ни купола, и мы не можем построить даже простой михраб. И в некоторых местах, где мусульманам Ахмади оказывается сильное противодействие, мы не можем даже построить здание в сторону киблы. Но Всевышний Аллах за пределами Пакистана в других странах награждает нас больше, чем мы прилагаем усилий, и так, что мы даже представить себе не могли. И Он дарует нам возможность строить мечети. Так что, видя милости Всевышнего Аллаха, мы наполнены благодарностью Всевышнему Аллаху. И сегодня жители этого района тоже должны стараться увеличивать свою благодарность Всевышнему Аллаху за то, что Всевышний Аллах подарил им мечеть. И она является тем домом, который является домом Аллаха и предназначен для поклонения Ему. Несомненно, мечеть является домом Аллаха, но пользу от этого дома получает не Аллах, а люди, которые приходят сюда. Поэтому, сколько бы мы ни благодарили Аллаха за это, этого будет мало. О том, каким образом мы можем благодарить Всевышнего Аллаха за это, Всевышний Аллах сообщил нам в аяте, который я прочитал в начале проповеди. Перевод его следующий. «Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха. И возможно, что такие будут из числа наставленных». Так что верить в Аллаха и в судный день является обязательным для любого верующего и мусульманина и является основным условием веры. Затем Всевышний Аллах говорит, что выстаивание молитвы тоже является обязательным. Что означает выстаивание молитвы? Это означает совершение коллективной пятикратной молитвы в отведенное для нее время. Затем в аяте говорится о выплачивании заката. Что такое закат? Это расходовать свое имущество на пути Аллаха и таким образом очищать его. По милости Аллаха, мусульмане Ахмади активно в этом участвуют, но что касается прихода в мечеть для совершения коллективных молитв, то слабости в этом отношении есть везде. В то время как это является одной из самых важных вещей, необходимо уделить этому большое внимание. Что касается заката, то это является обязанностью каждого богатого человека, у которого деньги лежат в банке, и он не расходует их в течение года, а также для того, у кого золото и серебро хранились в течение года.
есть также землевладельцы, для которых обязательна уплата заката. नमाजों की जाना और बाजमात अदा करना Есть люди, которые имеют большие фермы, для них уплата заката тоже является обязательной. ज़कात के Этот बारे में закат обязаны платить и мужчины, и женщины, तो इसमें अमूमी и ज़कात для этого есть определенные условия, которые в свое время установил святой пророк, जो दौलत мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. मौजूद है या उसके पास मौजूद है बड़ी В रकम связи с закатом я хочу также обратить внимание женщин на то, что после того, как они приезжают сюда, दी है их финансовое положение улучшается. जिम्मेदारों के पुरज़कात फ़र्ज है У них появляется много золотых украшений, и я видел, что женщины и девушки надевают большие браслеты. Они могут их одевать, это является украшением, и Всевышний Аллах разрешил это делать. Но они должны платить за это закат. निसाब है Закат и все те взносы, которые связаны с распространением религии и со всеми относящимися к этому делами, а также взносы, которые расходуются на выполнение обязанностей по отношению к людям, являются средством для очищения своего имущества. औरतों को तवज्जो करनी चाहिए यहाँ आकर बेहतर हालात होकर इनके पास काफ़ी सोने के В наше время только Ахмадийская мусульманская община расходует средства на дела, связанные с распространением религии, मैंने देखा है на мечети, на миссионерские центры, на школы и госпитали. А затем, после повеления о закате, Всевышний Аллах изрекает в аяте и не боится никого, кроме Аллаха. Только в том случае, когда у человека есть страх перед Всевышним Аллахом, он может защитить себя от многих дурных вещей. और वो चंदा भी शामिल है В этих западных странах, где во имя ничем не ограниченной свободы совершается много зла, उससे मुतलका काम человек сможет защитить себя от этих дурных вещей, только имея страх перед Всевышним Аллахом. हुकूकुल इबादत अदा करने के लिए Помните, что появление в сердце страха перед Аллахом является очень важным. जमात अहमदिया ही है И страх перед Аллахом и является богобоязненностью. इशाअत दीन के कामों में खर्च कर А о богобоязненности в Священном Коране есть много аятов, в которых Всевышний Аллах дает нам много повелений. स्कूल हैं अस्पताल हैं Если вы будете следовать этим повелениям, अल्लाह फरमाता है то вы будете считаться наставленными Аллахом इस ज़कात के बाद и будете из тех, которые достигают цель оживления мечети. Действуя таким образом, иметь такую веру, придерживаться этой веры и потом укрепляться в ней, является целью строительства мечети и делает человека благодарным Аллаху. बच सकता है इन मुल्कों की में जो आज़ादी के नाम पर बहुत सी बुराइयां हैं इनसे बच सकता है याद रखें कि खुदा ताला का खौफ दिल में पैदा होना बड़ा ज़रूरी है और खुदा ताला का खौफ ही तकवा है और तकवा के बारे में कुरान करीम में बेशुमार आयात हैं जिनमें मुख्तलिफ अहकामात हमें दिए गए हैं बस А в ином случае, если только радоваться тому, что мы построили мечеть, и потом редко приходить в мечеть, бояться людей больше, чем Аллаха, तो समझें отдавать предпочтение этому миру и жаждать его богатств, все это заставляет человека забыть о религии и о своих религиозных обязанностях. Такой человек может получить какую-то временную награду, но такие люди отдаляются от постоянной милости Всевышнего Аллаха. और यही अमल हैं Так что Всевышний Аллах изрекает, что мечети поистине оживляют те люди, ईमान पर которые не только сильны в своей вере и вероубеждении, но и постоянно увеличивают также уровень своих практических дел. और यही चीज़ है जो खुदा ताला का Оживлять мечети своим присутствием в них, в первую очередь, खुश हो जाना является обязанностью должностных лиц общины и руководителей вспомогательных организаций. खुदा ताला से ज़्यादा बंदों का खौफ होने लगे Каждое должностное лицо общины и каждый мусульманин Ахмади दीन और उसके для फ़राइज़ того, чтобы получать постоянные награды Аллаха, должны сделать эту мечеть, вместимость которой сейчас в 3 раза больше, чем членов общины, маленькая для них. अल्लाह ताला के मुस्तकिल फजलों से दूर चले जाने वाले Мечеть становится маленькой, когда увеличивается количество молящихся в ней людей и увеличивается количество членов общины. लोगों से है जो ईमानी और एतकादी लिहाज से भी मजबूत और अमली लिहाज से भी बढ़ते चले जाने वाले हैं
पहले ये फर्ज जमात के अहदेदारों और जाली तंजीमों के अहदेदारों का है कि मस्जिदों की आबादी को अपनी हाजिरी से И для того, чтобы увеличивалось количество членов общины, важно проповедование, и даже очень важно. और वक्ती कुर्बानी दी है। Благодарите Аллаха за строительство этой мечети таким образом, что донесите учение истинного ислама, Ахмадията, до каждого местного жителя. अहदेदारों को भी И таким образом, вместе с благодарностью Аллаху, вы будете выполнять свои обязанности по отношению к людям. चाहिए Это является их правом, чтобы мы донесли до них истинную весть ислама и спасли их от всякой грязи и порока, и это является нашей обязанностью, उस वक्त होती है чтобы мы познакомили мир с истинным Создателем. और जमात की तादाद बढ़ती है। जमात की तादाद बढ़ाने के लिए तबलीग बहुत ज़रूरी है, बल्कि इंतहाई ज़रूरी है। मस्जिद की तामीर पर अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी इस रंग में करें कि हकीकी इस्लाम और अहमियत का पैगाम यहाँ के रहने वाले हर शख्स तक पहुँचाएं। और ये अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी के साथ लोगों का हक अदा करना भी है। ये इन लोगों का हक है कि हम इन तक इस्लाम का हकीकी पैगाम पहुँचाएं, उन्हें गंद और गलातों से बाहर लाएं। दुनिया को Сейчас большинство населения мира считает, क्या पता देना что когда человек погружается в развитие и блеск этого мира, то он получает все, तरक्की но они не знают того, что в конце этого ложного блеска их ждет мрак, в который они погрузятся. लेकिन В настоящее время это является обязанностью членов Ахмадийской мусульманской общины, чтобы они показали путь, ведущий к свету, и сообщили людям о том, अंधेरा है что мирской блеск является временным светом. И настоящий свет — это тот свет, ये अफराद जमात который приводит к светлому исходу. И этот исход достигается тогда, когда человек выполняет свои обязанности перед Аллахом и поклоняется Ему, и он поклоняется Ему, полностью погружаясь в поклонение. И он будет делать это тогда, когда он будет больше беспокоиться о будущем мире, чем об этом мире. और बेनफ्स होकर इबादत करने से होता है। और ये उस वक्त होगा जब हमें खुद दुनिया से ज्यादा आखिरत की फिक्र होगी। हम दुनिया И мы сможем рассказать об этом миру тогда, когда мы беспокоимся о своем состоянии и беспокоимся о своей будущей жизни, и только тогда мы сможем указать людям путь к свету. मोहब्बत और प्यार के सिर्फ नारे И мы сможем указать людям путь к свету только тогда, когда мы не только будем провозглашать лозунги о любви и братстве, но и будем выполнять свои обязанности по отношению друг к другу. अपनी बातों के मयार И тогда мы будем увеличивать уровень своих поклонений и будем стараться обрести любовь Всевышнего Аллаха. प्यार को हासिल करने की कोशिश कर रहे होंगे, बल्कि И тогда, с одной стороны, каждое наше слово и действие будут источать потоки любви ко Всевышнему Аллаху, लिए प्यार और मोहब्बत के а с другой стороны, они будут источать потоки любви к творениям Всевышнего Аллаха. उबल रहे होंगे। जो लोग हमें दूर से देखकर और हमारे नारे को सुनकर हमारे करीब आते हैं, जो इस्लाम की खूबसूरत तालीम हमारे से सुन के मुतासर होते हैं, И не должно быть так, чтобы те люди, которые издалека смотрят на нас и слушают наши лозунги, и слышат о красивом учении ислама, которое оказывает на них влияние, हमें चाहिए и они приближаются к нам, сказали: कि हम «Издалека вы выглядите иначе, чем вы выглядите вблизи». के लिए इस दुनिया Для того, чтобы обрести рай в будущем мире, мы должны создать рай в этом мире с помощью своих поклонений и своих действий. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम जन्नत के बागों में से Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: खा और पी «Когда вы проходите через райские сады, то пейте и ешьте в них, मजलिस में बैठे थे,
Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, находился рядом, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал это. И он передал. Я спросил у святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, что такое сады рая? В ответ на это святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, мечети являются садами рая. Затем Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, спросил, что имеется в виду под пищей и напитками в садах рая. Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал, это поминание Аллаха, восхваление Аллаха и говорить Субхан Аллах, пречист Аллах, Альхамдулиллах, хвала Аллаху, ла илаха илляллах, нет Бога кроме Аллаха, и Аллаху Акбар, Аллах превелик. Говорить все это является пищей и напитками рая. Так что помимо молитвы в мечети надо сидеть и произносить Субхан Аллах, Альхамдулиллах, и рассказывать о величии Аллаха. И это подобно тому, словно человек вкушает фрукты в этом мире. Тот человек, который обращает свое внимание на поминание и поклонение Аллаху, не только думает о рае, но и, следуя повелению Всевышнего Аллаха, он старается выполнять свои обязанности по отношению к людям. И он старается привести свои действия в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха. Так что насколько же счастливыми являются те люди, которые в этом мире вкушают плоды рая и кормят ими также и других, и в будущем мире они тоже являются теми, кем доволен Всевышний Аллах. Они являются теми людьми, которые следуют по пути богобоязненности, ради довольства Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек, в Священном Коране Всевышний Аллах по сравнению с другими повелениями особое внимание обращает на богобоязненность и на удерживание себя от зла. Причиной этого является то, что богобоязненность дает силу уберечь себя от всех плохих вещей и дает силы устремляться в сторону добра. И секрет того, что Всевышний Аллах уделяет этому так много внимания, заключается в том, что богобоязненность является амулетом спокойствия и мира в каждом деле человека и является прочным замком для спасения от любой смуты. Хазур поясняет, если человек богобоязнен, то богобоязненность является тем замком, входя в который человек спасает себя от шайтана. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, богобоязненный человек может спастись от бессмысленных и опасных споров, которым подвержены другие люди, и иногда они даже умирают из-за них. Каждый должен запомнить, что те примеры, которые вы показали или показываете, вы обязательно должны продолжать их показывать с помощью богобоязненности. В ином случае, они будут считаться временными пожертвованиями. Как я уже сказал, выполнять обязанность по проповедованию тоже является проявлением богобоязненности. Но после строительства мечети будет много людей, которые сами обратят внимание на мечеть. И они будут обращать внимание на вас, на тех мусульман Ахмади, которые живут здесь, и тогда действие и богобоязненность каждого мусульманина Ахмади станет причиной для наставления других. Так что эта мечеть возлагает ответственность на каждого мусульманина Ахмади, который живет здесь. И для того, чтобы выполнять эту обязанность, каждый мусульманин Ахмади должен показать свой личный пример. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, члены нашей общины должны показать свой личный пример. Тот, кто показывает плохой пример и проявляет слабость в своих практических делах и вероубеждений, тот является творящим зло, потому что он позорит всю общину и дает людям повод для обвинений в наш адрес. Людям ненавистен дурной пример, и их притягивает хороший пример. Некоторые люди написали мне, я еще не вступил в вашу общину, но, глядя на состояние некоторых членов вашей общины,
я могу понять, что в основе учения вашей общины лежит доброта. औरों को नफरत होती है और अच्छे नमूने से लोगों को रगबत पैदा होती है। आप फरमाते हैं कि बाज़ लोगों के हमारे पास खत आते हैं और वो लिखते हैं कि मैं अगरचे अभी तक आपकी जमात में दाखिल नहीं, मगर आपकी जमात के बाज़ लोगों के हालात से अलबत्ता अंदाज़ा लगाता हूँ कि इस जमात की तालीम ज़रूर नेकी पर मुश्तमिल है। आज भी बहुत से लोग मुझे लिखते भी हैं В настоящее время люди тоже пишут мне, и некоторые люди во время встречи говорят мне, что, глядя на членов вашей общины, становится ясно, что ваше учение является учением мира, спокойствия, любви и милосердия. बस इस किरदार को जारी रखना Так что для каждого мусульманина Ахмади является обязательным, чтобы он продолжал распространять это учение и постоянно показывать красоту этого учения в своих действиях. हर अहमदी के लिए ज़रूरी है। Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: इस्लाम फरमाते हैं Всевышний Аллах также ежедневно записывает деяния человека. Хазур поясняет: रोज़ नामचा बनाते дела человека ежедневно записываются в его книгу деяний. Хазрат обетованный Мессия мир ему далее изрекает: हालात поэтому каждому человеку тоже надо вести дневник своих деяний. अल्लाह ताला तो बनाता ही है, Всевышний Аллах, несомненно, записывает деяния человека, но верующему человеку тоже необходимо анализировать свое состояние डायरी लिखे и ежедневно записывать свои деяния в дневник. क्या मैंने बुरे काम किए। Все хорошие и плохие дела, которые он совершил. इंसान को भी हालात का एक रोज़ नामचा तैयार करना Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: человеку тоже надо вести дневник своих деяний и надо размышлять над этим. बल्कि इस पर गौर करना Хазур поясняет: कि नेकी में कहाँ तक आगे कदम रखना то есть надо не только записывать, но и размышлять над этим, чтобы знать, насколько человек развивается в доброте. नेकी में किस हद तक बढ़े हैं। И чтобы мы знали, कल जहाँ थे उससे насколько далеко вперед мы ушли сегодня по сравнению со вчерашним днем. इंसान आज और कल Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: होने चाहिए сегодняшний и вчерашний день человека не должны быть одинаковыми. कि नेकी में Тот человек, у которого вчерашний и сегодняшний день одинаковый, वो घाटे не развивается в благодеянии, а находится в убытке. इसी बात को खुश ना हो जाए कि हमारी नेकी जो कल थी वो आज भी कायम है उस पर, बल्कि आप Хазур поясняет: не надо радоваться только тому, что в нас сохранился сегодня тот уровень благодетельности, который был в нас вчера. Обетованный Мессия мир ему говорит, что сегодня вы должны пойти вперед по сравнению со вчерашним днем. Если это не так, то считайте, что вы находитесь в убытке. और उस पर कामल ईमान रखने वाला हो तो कभी ज़ाहिर Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: इस एक की खातिर если человек верит в Аллаха и имеет совершенную веру в Него, тогда он никогда не пропадет. И благодаря ему одному бывают спасены сотни тысяч людей. अहमदियों का काम Хазур поясняет: так что сегодня спасать людей от гибели является обязанностью мусульман Ахмади. कदम आगे बढ़े Но условием для этого является то, чтобы мы всегда шли вперед. लाखों जानें बचाई जाती हैं। Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что из одного человека бывают спасены बहुत बड़ी जिम्मेदारी сотни тысяч людей. Так что большой ответственностью, возложенной на каждого мусульманина, दुनिया является спасение мира, который забыл Всевышнего Аллаха. हमारा फर्ज है। И это является нашей обязанностью. बाज Некоторые люди имеют хорошую нравственность, и они говорят: बाज कह देते हैं मजहब को हमने мы не хотим принимать религию, у нас уже хорошие нравственные качества. बुनियादी बाज अखलाक तो बेहतर हैं। Некоторые основные нравственные качества у них хорошие. Их повседневные нравственные качества хорошие. Они очень хорошо ведут себя, встречаясь с людьми. Они не лишают людей их прав. Но во имя ничем не ограниченной свободы в некоторых аспектах их нравственное состояние уже разрушено. И в этом их защищает закон. Мир совсем забыл Всевышнего Аллаха. И если в это время и мы, давшие обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, тоже забудем о своих нравственных ценностях, и забыв Всевышнего Аллаха, забыв о исламской нравственности, мы тоже будем следовать ценностям этого мира, अगर अपनी कदरों को भूल то кто будет исправлять его? खुदा ताला को भूल कर Всевышний Аллах обещал Хазрату обетованному Мессии мир ему, и эти обещания будут выполнены, и люди будут приходить и будут вступать в Ахмадият, но не дай Бог, чтобы в это время мы оказались лишенными милости Всевышнего Аллаха. वो तो होंगे और लोग मिल Так что это является обязанностью каждого мусульманина Ахмади, чтобы, как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, он анализировал себя, чтобы мы смогли выполнять свои обязанности должным образом. अपना जायजा हर अहमदी को लेना
Не радуйтесь только тому, что вы построили мечеть. Нашей целью должно быть увеличение количества тех людей, которые будут поклоняться Аллаху и придут под знамя Хазрата Святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это невозможно до тех пор, пока каждый наш шаг не будет вести нас вперед, и мы не станем примерами для своих и для других, и мы не будем причинять никому боль, а напротив, будем выполнять свои обязанности по отношению к своим людям и по отношению к другим. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: должно быть так, чтобы вы стали причиной благословения для себя, для своей семьи и своих потомков, и для своих близких, и для нас. Никогда не давайте повода противникам, чтобы они могли выдвигать против нас обвинения. Так что каждый из нас должен чувствовать боль Хазрата, обетованного Мессии мир ему, и мы должны показать те примеры, которые могут принести общине и Хазрату, обетованному Мессии мир ему, почет и уважение. Дай Аллах нам возможность сделать это. Дай Аллах, чтобы наш сегодняшний день стал лучше, чем вчерашний. Дай Бог, чтобы наши дети и наши потомки всегда понимали, что те пожертвования, которые совершили их родители, и те мечети, которые они построили, и то проповедование, которое они осуществляли, и те увещевания, которые они дали своим детям, чтобы они отдавали предпочтение религии перед миром, является для них истинным богатством, которое их родители оставили для них. И они оставили своих потомков такое же понимание этого. И дай Аллах, чтобы эта цепочка поколение за поколением всегда продолжалась. Дай Аллах, чтобы наши потомки всегда получали милости Всевышнего Аллаха, и дай Бог, чтобы так и было. Амин. اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو ہماری آئندہ نسلیں بھی سمیٹتی رہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسا ہی ہو. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.